Стук какой-то происходит в колесе, короче, вообще непонятный. Стучит и стучит. Чего, блядь, стук. Пиздец. Там вот висел, блядь. И всю хуйню, короче. Хуячит и хуячит. Диски поведенные. Ну, на них нельзя. Если резко тормознешь, все, сразу пизда приходит. В общем, вот теперь вот такая, блядь, беда. Вот весь стук был, блядь. Вот он. Как показать? Вот он. Короче, кусок, блядь. Блядь, пиздец, давно гремит, блядь. А что гремело, блядь? Нихуя непонятно было.